Сева, тебе не стыдно бабками старыми тусоваться? Что значит тусоваться? Ну, приехали к маме Надя. Ну, я пришел на день рождения, и все. Что я тусовался? Мне маму выкинуть или кого? Лучше с бабками старыми тусоваться. Вот, с Зиной, с мамой, с Ольгой Леонтиной, с Надей, чем с такими дурочками, как вы. Поняли? С ними намного интереснее. Ты мне сказала за костюм, Надя, что буду брать женщину, чтобы остановить. Mm. Он заплатил и Надя. Наде. Да, я тусуюсь, ребята, с молодыми, только вам это не надо знать. Не для вас. Для вас со старыми. Что заслужили, то и получаете. Сама, почему тебя бесит, что люди хотят заработать? Один ты заточенный, а другие пусть поддыхают. Куда заработать? Зарабатывайте мне объяснишь зарабатывают люди больше меня миллион раз почему-то под этим видео заработать я не верю что кот у нее дома выгнали давно и придуривается сильно постарела подурнела ожирела надюха а вы прям помолодели каждый день да, одежда-то идиотская, это носочки, а это... Господи, боже мой. И на внешность, и на одежду. Ничего у вас святого нема, дорогие зрители. Ничего, да? А что ты вчера наделала у сытников? что платье такое широкое, а сам э, унитаз вот такой узенький. Я ж вроде бы... Ни хера и... себе узенький, и там на три задницы. вроде бы вот так, чтобы оно было уже, хорошо. Надо а, было поднять а, его. А просто поднимала всяк. Оно из целлофанового чаяки, как ее, атласная подкладка. Оно вот так раз и отпускается. Я опять подняла. И оно кусочек попало туда. Я сняла. В унитаз? Я сняла. <реш> не в унитаз. Ну не... а куда? Ну, ну куда? Так да, куда, куда? На платье попала трошки моча. Я взяла Значит, в постирала, и почепила на улице. Значит, в, унитаз. В унитаз. Значит, в унитаз же попало платье. Не на голову же попало, а в унитаз. Ну как не в унитаз, если ты на него... Я еще вчера сказала, нахера цей вопрос принимать сегодня. Вон им надо. Так это вчера. Это вчера, а сегодня уже. А, я вчера, был а, в трансля... а же? я вчера был в, трансляции в ТикТоке, а Ольга Леонтьевна вышла и каже, мама твоя опять обещалась, скажи. Вона каже. Да. Да что не хватает? Наверное, есть что не хватает. Ну, каже, обещалась, и а Света дала иного плана. А я в трансляции в ТикТоке, полторы тысячи людей дивится. Хай за собой дивится, за свою речь. Что она сказала, я не скажу тебе. І а що ш... вона казала? Нічого, не скажу. Вона хороша. Якась. Про мене щось сказала? Ні, не скажу. Про Надю? – Не буду казати, не гадай. А что ти не будеш казати? – Не хочу. Ну так помреш і з тобою уйде. Ніхто не узнає правди. Ну і нехай. не буду задавати питання. – Много будеш знати, скоро состаришься наоборот, вони повинні знати багато. Ти должна рассказать, що багато будеш знати, Скоро состаришься, поэтому рассказывай. Не хочу. А за кого она сказала? Не Ну, за кого. Ну, за кого-то, кого я знаю? Конечно. За Надьку? Нет. За Свету? Не хочу. За Колю? Она сама не бачит, что робит в всеми. Не бачит. Балакают они друг с другом. Все не балакают. Она не знает. Хай это лучше расскажет. А мне не трогает. А как балакают? Как расходюсь, мало не покажется. А с кем балакают? Швейные семьи должны общаться друг с А что Коля не балакает с кем-то? Что с С мамой, может? С сесткой не балакают, уже Вона? А не не балакают. Я не знаю, кто там. Правда. И Андрей не балакает с ней? Да не Коля не балакает с бабкой? И света? <laughs> Рассказала. <маме. смех> Рассказала не выдержала. Помахала балдой. Помахала. Там не знаю, что да. ты не, не знаешь, А я не знаю, что. Он. Она раньше, э, вытворяла на паску целую службу, стояла на ногах. Приглашали вольгариунов, и им будем разговаривать священный кушать, все. Нет, ты заходишь. я, Коля, нет, о, уперта. И не пришла. А то дела затягает с холодильника, потому что так хочется, а воно электрически готово. А ведь скажешь, а что я специально. В хате. Электрическую печку ставить. А пол карбана пить. Набира где в хати. не бачит и не знаю. Ой, комедия. Кто куда что тратит. Казалось, за те, что ты купил. Ой, кому. Вещь дорогую. Что я купил кому-то вещь дорогую? Что не купил? купил? Кому? Купил. Кому? Какую дорогую вещь? Содержит. С Содержит. В свете. Вот ту шубу. Вот ту дешевую ту. Я купил шубу, что. А это Ольга Леонтьевна тебе рассказывает. Что я купил? Да. Чем люди живы, но и надо тоже. Кажешь, вот я купил все а -а -а. шубу. И платье у тебя же. Не начка купила винь. Шубу. Я кажу, я не делюсь, я не знаю, кто кому что купляет. Там темный лес. Все. Кто такой богатый человек? Это тот, который живет нищим и умрет богатым. Это про Самвела его мать. Нет ничего, ни посуды, ни штопора, одета мать, как нищенка. Он даже не лучше, вечно голодный. Господи, а что вы думаете, богатые люди тратятся на какие-то дорогие вещи, дорогие шмотки? Только нищие пытаются одеть какие-то дорогие вещи, чтобы подчеркнуть то, что они вот статусные, что они там, что они богатые, типа, что у них есть возможность. Господи, люди, с которые с состоянием обычно одеваются, меняют футболки три раза в день, купаются, стирают, сняли носки, выкинули, мусорку не стирают. Трусы также, понимаете, полотенца также. Я вытерся полотенцами и выкинул. У меня каждый раз новое полотенце зачем мне надо, блядь, вещи по 50 тысяч, по 100 тысяч, бренды какие-то? Чем вы думаете? Вы что думаете, богачи ходят вот этом всем? У меня телефон, он сумки на полмиллиона. Они мне рассказывают, что богат, что бедный. Я этим не страдаю. Он 17 тысяч кроссовки, он 70 тысяч очки. И сиди, кукуй. Миллионерша. А ты что кажешь Ольге Леонтьевне, как она рассказывает такая? Кажешь, а что еще? Ты же такая умеешь выпытать. Нет, я не выпытывала. Я не выпытывала. Что то за вещи начали болтать? Вот что... За то, что, раз, что ты много трудишься, раскидаешь, раздаешь. Она сказала, что то дома купил, то, и то. Ой. Ой, Господи, Боже мой. Надо нікому нічого не куплять. І не буде ніяких розговорів. мені, мені що треба? Я що, с'єм більше, я що, шо... я шо, шо більше, я с'єм ем, більше, ем. Чешу мне. 10 машин надо каждый день. Новая машина. Что мне не надо? Новых квартир каждый месяц покупать. Зачем оно надо? Для чего? А деньги шо? Деньги тоже может. Сегодня есть, завтра их отменят, сделают электроннее. Ты будешь без денег. Сегодня есть деньги, а завтра отменят, сделают их электроннее. И все, что у тебя есть, бумажки, выкинешь. Как в макулатуру. И такая может быть, понимаешь? Поэтому что там стремиться, что там? Ой, я проживаю тоже на Запорожье, куда идти, что ну, а сделаешь? Страшно. Страшно. Страшно, не страшно, мы ничего сделать не можем. Да. Он Мне сегодня есть. тоже пишут, ждун, сидит в Днепре, ждун. Я ждун. Ну, типа, что жду? Что, типа, русский мир жду, слышишь? Чисто. Что это, блин? Нам что, надо всем уехать отсюда куда-то? За Запорожья, сестра, сестра ждун. Все люди живут, держатся своего жилья, потому что куда ехать? За что жить, за что где работать? Что тебе даст государство, что ты уедешь сейчас в Киев? Поедет моя сестра в Киев. Или я сейчас поеду в Ужгород, да? И что? За квартиру, ладно, я могу заработать. Сестра не блогерша. У них все, что они горбом заработали из Запорожья. Я буду э, содержать их всех или что? Или она должна бросить все свое, поехать, сесть и сидеть, чтобы не думали, что она ждун. Или все из Запорожья должны, граждане Украины, выехать, бросить свои работы, бизнес, рестораны закрыть, все закрыть и поехать, чтобы никто не казал, что они ждуны. Или мы из Днепра должны все выехать, кто хочет жить в своем городе. Мы как раз-то хотим жить в своей стране, в своем, в своем городе. Поэтому мы сидим тут до последнего. Они ждуны. А те, кто уехали, блядь, ни налоги не платят, не работают в этой стране, ни хера, ни за свет не платят, ни коммунальную энергию, ничего. Ни за коммуналку. Сидят, блядь, за границей. Ладно, те, кто действительно потеряли жилье. А те, кто просто халявщики, которые тут жизни ни черта не заработали, ни палец о палец не ударили. Я хоть есть свиноматки, блядь что жрут и там по Германии лазят, позорят страну. Как еще другие, третьи, десятые, которые спали и видели за границей жить, потекали быстрее. Еще ракета ни одна не впала, они уже за границей сидели. То не ждуны, то хорошие, то, то, патриоты настоящие за границей по, поутекали и сидят, патриоты. То не ждуны, да? Ой, это жесть. Все Та краї... нікода не кончиться. Конця і краю нема. Не всю життя заліз до нас, че що? всю, щоб хтось час родився і не побачив мира. Та що це таке? Ну що це його не можуть? За обряжку притягнути до стіни. Як? Отак, От за потейте під стінку. Розділити, як Бог черепа. Ну за чим Ему наша земля, мы не нужны, поэтому старается всех уничтожить. На дома жили когда-то казалось военные объекты. Какие объекты? Да. Каждый город перестал, каждый город надо по новой восстанавливать. А кто будет восстанавливать? Рожать не хотят, боятся за жизнь малышей. Бабки щукотки приедут, кабучи ага. нарожают тут. что раньше все его все бежалось с ним. Кошмар. Да, точно. Надя так старается, и готова все. Но ну, день проходит, вот сюда гляжа, хик-ток, и все. Я сидю и иду сама, ни разу телевизор даже не включила. Поползла в эту Вот так. Поползла. Хорошо ей подожду. Ну, ладно, мам, пиду я. Что ну, что делать? Хорошо. Да нет, не буду, когда. Не буде когда спасибо за еду. Спасибо за еду. Давай. Закривайся. Менше їж. Менше їж. Менше їж. Менше. Я сегодня буду пасти для андроида. О, это наша картина. О, это я покупал в Кривом Рогу.